поможет! Эх, ну что за жизнь, а? Смелость свою негде показать. Даже не знаешь куда храбрость свою деть. Ну хоть бы кто-нибудь попросил о помощи. Ух, я б тогда ахти волчьи сыть! Коксик! А? Кто-то зовет? Нет, может, не меня? Коксик! А? Что? Коксик! Что? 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 Коксик! Что это произошло? Что? Что? Ты не поверишь, что? Но это произошло! Я сделал! Это просто чудо, как хорошо! Коксик! Ты нашел в буфете килограмм конфет, да, мармеладных в шоколаде? Да нет, все намного серьезней. Ну, еще серьезней? Я вот не могу поверить! Я сейчас заплачу от счастья! Ну что ты, ну, не стоит уж так, ну ты успокойся. Что, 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 я уже спокоен, так? Можешь произнести эту восхитительную фразу. Так ты уже все знаешь? Ну нет, не знаю, но я догадываюсь. Ты обнаружил в холодильнике гору мороженого, да? Да, Коксик, все еще намного серьезнее. Ну, еще? Ну я просто теряюсь в догадках. Тогда лучше говори, а я помолчу. Ой, я изобрел скафандр нового поколения, во! Чего? Скафандр? Ты что, шутишь? Да нет, это произошло на самом деле. Ой, знаешь, сколько я над ним бился. Ой, знаешь, ну, впрочем, сейчас я сам принесу, и ты все сам увидишь. Сейчас. А так хорошо все начиналось. Ну ладно, вернемся к своей храбрости. Так, на чем я остановился? Ах, да! Ах ты, волчья сыть, травяной мешок! Эх, что за жизнь пошла, а? Эх, даже не знаешь, куда смелость свою деть. Спасайся, кто может! Здравствуйте, ребята! Все. Коксик! Ой, Юля, как хорошо, что ты пришла! Вот, ты как раз вовремя. А что случилось, Коксик? Понимаешь, смелость и храбрость мне свою девать некуда. Да? Интересно. Да-да. Ну, а я-то чем могу тебе помочь? Как чем, Юль? Я теперь тебя буду защищать. Да? Да, вот а, он всем. Вот, Коксик, подожди, вот, а от вот, кого вот, защищать? Вот, ну... А вот об этом я еще не успел подумать. Коксик, а вот если не секрет, когда ты успел стать таким сильным и храбрым? Как тебе это удалось? Юль, да все очень просто. Посмотрел я на себя в зеркало и понял, храбрец, настоящий храбрец. А ты никакого хвостунишку в зеркале не заметил случайно? Да нет, в зеркале только я отражался. Юль, а это ты вот сейчас к чему спросила? Да так. В общем, Юля, жизнь твоя теперь станет другой. Какой другой, Коксик? Счастливой, потому что я беру тебя под свою защиту. Да, как говорится, раз и навсегда. Какие героические слова. Ну да, я такой, я скромный, обаятельный герой, не знающий страха. Ох, Коксик. Коксик, бегом! Ой. Сейчас быстро! Коксик, Юля, Коксик! Ты это слышишь? Да. Интересно. Бубака Поттер! Такой неприятный, главное, незнакомый голос. Кто бы это мог быть? Не знаю. Бубака Поттер! Бубака Поттер! Бубака Поттер! Чудовище! Поттер! Бубака Поттер! Коксик! Юля, скажи ему, чтобы оно не подходило! Коксик, не паникуй, не надо! Как это значит, не паникуй, караул! Спасайся, кто может! Юль, ты же меня не бросишь, да? Ты же меня защитишь! Ты же большая и умная! Ну, пожалуйста, поскорее придумай! Меня спасти вот от этого чудища, я тебя прошу, Коксик, пожалуйста, да... Коксик, пожалуйста. Ну что ты испугался, это же я, Зубок. Зубок? Он самый. Ну да, ну... Ну и наряд у тебя, Зубочек. Да это не наряд, Юля, это скафандр, я сам изобрел. Ой, замечательно. А зачем ты нас тогда пугал, а? Вот это бу-бу-бу-бу-бу-бу. Да ничего я не пугал, я... Ой, Коксик. Не. А почему ты к Юле на ручки забрался? Ой, ну это я хотел... Я хотел Юлю защитить. Смотрю, она так испугалась. Кто, я? Ну, я хотел сказать, что мы с Юлей вместе так испугались. Коксик,
Ну, если по-честному... По-честному, по-честному. Ты же не обманщик какой-нибудь. Если по-честному, я так сильно испугался твоего скафандра и этого вот бу-бу-бу, что спрятался за Юру, чтобы она меня защитила. А-а-а! Бу-бу-бу, говоришь? Да. Понятно. Да, это серьезный недостаток. Надо будет подумать над средством связи, чтобы все было отчетливо слышно. Да, да, Зубочек, и пожалуйста, подумай, чтобы в следующий раз никто не испугался. Это ты, Юля, опять на меня намекаешь, да? Впрочем, чего уж там. Все верно. Похоже, сегодня в зеркале вправду отражался один рыжеватый хвостунишка, которого я принял за храбреца. Коксичек, ну, не расстраивайся. Я уверена, что в следующий раз в зеркале ты этого хвостунишку не увидишь, а увидишь честного и доброго котика. А я постараюсь. Конечно. Я очень постараюсь. А я постараюсь сделать свой скафандр еще лучше. Я уверена, что у вас все получится. Ну, а сейчас давайте с ребятами прощаться. Давайте. До свидания, ребята. До завтра. Всего вам доброго, друзья. И храни вас Господь. Время чудес пролетело. Спит Шишкин лес до утра. И всем детишкам в постель ложиться пора, и всем детишкам в постели тоже ложиться пора. Будем гостить каждый вечер в этих чудесных краях. Скажем друг другу доброй вам ночи, друзья. Скажем друг другу до встречи. Доброй вам ночи.